Вот Иисус пришел на землю сюда две тысячи лет назад. Он не пошел к язычникам. Воля Божия была определена только, что он был в израильском народе. А апостолы уже потом пошли дальше. Израиль был наполнен всякой философией, учением всяким. И везде представляли, что это от Бога, Писание перекручивалось и так далее. И поэтому Иисус пришел, можно сказать, в центр. Политическо-религиозного клубка да, такого, да, да, всей да, знати религиозной. Который потом уже будет влиять на протяжении тысячелетий на всю землю. Давайте просто по путешествиям с Иисусом, чтобы еще больше приходило понимание, чтобы нам легче было разобраться в той жизни, в которой мы находимся. Когда Иисус пришел в Израиль, были такие основные движения, течения. Например, были там есеи, да, были там зелоты, например, были там садукеи, были там фарисеи. Исеи – это такие, как монахи. Говорят, община, может, там тысячи четыре было. Они отдельно там в пустыне жили, отделились, не имели никакого там политического, отказались от этого всего. От всей деятельности социальной они отказались. Они просто уединились, как монахи. Да, они верили в Библию, конечно, но тоже по-своему. С утра молились на восход солнца, там свои ограничения в еде, в одежде, в жизни. И так далее. И они жили какое-то время, да, они верили какое-то время, ждали, вот когда придет Мессия, мы с ним будем тогда воевать. Война свет с тьмой. Но потом пришли просто римляне, когда война была уже в Израиле, они просто их убили и все. Поэтому люди некоторые, они живут и думают, что так можно прожить и что-то от Бога получить. И правильно это было или неправильно. Что Иисус сказал, приходит же Иисус, показывает совершенно другое влияние. Он говорит, идите наоборот, влияйте на этот мир, проповедуйте в этот мир, спасаете ближних, не не дальних и да. до края земли. Не монашество, не, не закрыто, это... да, не придумать себе какие-то там Ожанчание. ритуалы, свою замесить затость, это да? Да, со Словом Божьим, что-то свою религию какую-то создать. И это было тогда, но это имеет отголоски до сих пор и сегодня. И когда мы путешествуем с Иисусом, мы можем сразу видеть, ого, так я тогда не христианин, я просто какой-то там есей, грубо говоря, какой-то отшельник просто, да и mm -hmm. все. И сразу приходит такое озарение понимания.